Я я, — Що там? Блядь, Микола а, мене звати. Дуже... Ну, я думаю, завісла. Здравствуйте. Ну... Ви з Києва? — Не, я з Івано-Франківської області. Добре, О, добре я з Луганська. А, з Луганська. Що там в Луганску Так, не... да, Я з Луганська, сам я це зову. Черкас. Черкас, да? Да, Черкасский. А зараз де знаходитесь? Ну, зараз в Луганську. В Луганську знаходиться. Що там в Луганську зараз? Ну як, ну, ну все добре, добре. добре, добре. А як у вас там? Як у вас? Ну, що у нас, ви знаєте, воєнне положення. Ми ж воюємо з Російською Федерацією, це знаєте, так? Так, да, це знаю. Слухайте, а от ви, Івана франківська. Ви не чули таку фамілію Бурдени? Ні, не чув. Не чули, блин. То просто я э, служив в армії ще тоді, ну, в Советському Союзі. Ага. У мене були хлопці, мої хлопці, Івана Францівські, Бурдени і Кухар, Кухар, від, э, кухар. Ага. Не чули кухар. Не чул тут фамілію Кухар. Ні, не чув. Не чули. Ну, то ладно, добре. І от, э, знаєте що? На які теми ви спілкуєтесь? А ми, я спілкуюся по поводу війни. От чого Російська Федерація напала на Україну? Ну, ви ж, по-перше, ви ж повинні розуміти, що не Росія напала на Україну, ага. а Америка, Америка зробила все, що це трапило. Америка зробила, це, все. Америка зробила все, щоб це трапилось, так? Так, да, да, а. Да. а коли Америка зробила, щоб це все трапилось? Да. Дивіться, я буквально ну, три минути назад ага. балакав лофтива. Він Києва. відказав весь розплату. Тоді, якщо ви не розумієте цього, то Америка оце все зробила. Не розумієте? Ага, ну я слухаю, я слухаю, я стараюся зрозуміти. Щоб... Значить, ви дуже обмежений чоловік. Може І бути, сьогодні. не знаю, подлух вас, та що мені куди до вас. Де. Знаєте, що таке це ПСО? Що? Це ПСО? Не, не знаю. Що це таке? Это, это, центр э, Ц -ц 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 -п -с -о, центр исполнения. Ну, короче. Э чекайте, центр, то я зрозумел. Ну, ты псо. Короче, в Украине есть такой центр, -п -с -о, то ты псо. А что есть делать рекламу. А, реклама. рекламу. Ну, я что-то не продаю. Что? Ну, слушайте, ага. делают рекламу, то есть, э делают кого-то виноватым. Вот знаете как? Как за Это... рекламу кого виноват? Вот вы ничего не делаете, да? Я ничего не делаю, да, я пенсионер. Вы, вы хороший гражданин, да? У Украины, да. А вы? Да. Смотрите, я мент, вот, допустим, ментов, ну, мент, да? Вы мент? Но я, я я говорю, к примеру. А, к примеру. примеру. Понял, если к примеру. Да. Смотрите, я прихожу к вам домой. А зачем я вас не звал? Вы, а, вы я понял, да. Это я вам рассказываю примерно, примерно. А, примерно, Понимаете? я же понял. Примерно, да. Да, Я, я прихожу да. к вам домой. Ага. Зачем а вам зачем, домой? кстати, зачем вы ко мне домой пришли? Просто пришел к вам домой. А у меня водки нет. Дашка, Дашка, переключился, может, я Трошки цього. Пере, ну, пере... Я Дя... трошки перестарався, шановні, ну але тут таке, перестарався, то перестарався. Ще раз я вас прошу, шановні жителі Тіктока і Ютуба, будь ласка, підпишіться Дід Микола 2. Дід підпишіться, поставте лайк, звісно, донати знаходяться там. Якщо в крайньому я не буду виходити в цьому, я маю на увазі в цьому, я... то я буду заходити. У Дід Микола два, так що ми, ми з вами не пропали, і так прочі, і прочі. От я це так си собі думаю, значить. Е, от таке то діло. Ну, що, поїхали, далі. дід чорт весь зірвався, я чого-то... мінтом <си> <си> до мене у гость. Япубоїш. Якубович, Здорово. Здорово всім! Вася? Клася? Серега, Серега, здорово! Ну, здорово. Ну, это ж ты, Вася, да? Вася, да? Ну, я, да. Ты а что ты, там что ты там делаешь? Я? А ты шо? Да? А что а ты? С женой, что Ну, не, жена, она ушла, тут с братом сидел. Да не, брат. не может быть, что это брат. Слушай, ну завязывай, Серега. С праздником тебе, братья. Дякую, ты звезд. Ну как? Если я тебя с праздником поздравляю, откуда я могу быть? Ты с же Украины, да? Серега. Ну, а, конечно. Ну, ну Черюпинск это что? А, Москва. а что ты кажешь, слава Украине? Смысл? В смысле? Какое сало? Сало, какое сало Украине? Серега, сало не еще? говори. Серый, сало я сам люблю. Тебе никто, никто не даёт. Тебе никто не даёт. Кого Брат... давай? Ты мой путь не двухсотый, да? Не да? Сіро, ну зачем ти плохому? Вася, ну я хочу тобі подякувати, що ти дав нам добру інформацію, де ми знищили МПЗ. Сережа, коли тобі вис... виплати, Guin... куди тобі гроші перерахувати? Сіщя... А... Куди тобі гроші перерахувати? Дякую <с, <с, за... за інформацію. Ось Отправила. Добрый, дякую, ця, ця СБУ, а, Украина, да, да, это СБУ, Украина, то сказать дякую тебе. Так куда ты пошел, я ж тебя не вижу, щоб я грошик. Скажи, Россия мощь. Она когда обтирается в туалете, в ноучке. тогда на каком учке? А куда вы спрятались? А ну-ка, вы же победители, давайте лицо. Что вы, секунды такие, да? Что вы, секунды такие, да? Сереж, ты что там? Что случилось у тебя? Что кричишь? О, давай, чтобы я тебя, тебя видел, Серёж. хорошо. Сереж. А то ну, же, ну, а как бы предсмертную записку, ты, ты будешь с в, в прямом эфире, может, жена там увидит тебя, когда напоследок, а, понимаешь? Да, ты, ты ж долго там не потянешь. Женщик Женщик там, а то, что ты поставил VPN через США захватишь, ну это такое США, дело, это такое Дебил, же. сереж Сереж, какой VPN, какое США? Ты что, да. Будешь да. там мне рассказывать сказки? Николай, ты что VPN? А, а вот скажи я мне вот такое то дело. Слушай, вот я хочу слушаю, вас спросить. Ну вас двое успокойся. есть. Ну, вас двое все, есть. Все, все, а вот ваш прапор давай. вот это бело-синий-красный. Бело а в каком году? В каком году? Его утверждал Гитлер. Гитлер? <гитлер> нет, не, его утверждал первый, блядь, Микола. А когда, в каком году его утверждал Гитлер своей <гитлер> подписью? Я же тебе объяснял. Ты таблетку посмотри. Да <гитлер> та а я ж не нет. за таблетку, за таблетку ты потом, я тебя буквально серьезно <гитлер> спрашиваю. <когда гитлер> не тарахти. Когда а блядь, его, ты ты когда, истинный, когда истинный, его истинный, утверждал истинный, Гитлер? Сереж, ну ты вообще что-то, блядь, плохо тебе Микола меня зовут, а тебе женщина легкого поведения. Я ж понял, очень приятно. Очень ты же, наверное, на трассе работаешь, да? Все, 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 не нервничай, не нервничай. Я ж тебя спрашиваю, когда Гитлер утверждал Ленин, да? бело синее знамя, бело который в вас ушел против Советского да, Союза. Видишь, какой ты дебил. Тарас, тебе надо принять таблетку. Еще раз говорю. Ну что ты одной и той же самой таблетку, а, ты имени ладно, ладно. ты начинаешь, а что ты панты пон... гнешь? Я же тебя спрашиваю, буквально серьезно, когда утверждал ГИК? Сереж, ты себя в зеркало я Понял Может, я же тебя серьезно -то? Ну это ж ты посмотри на себя в зеркало, в зеркало ты себя посмотри. Не кури мне в комнате! Раскурился здесь Раскурился. Сейчас придет дрон и тебя как бы накажут. А, так ты Микола или Тарас? Микола. Как я зовут? Дебил ты есть, у тебя даже памяти нет Оказывается, я думал, что ты более-менее умный А ты еще а идиот Даже общаться не умеешь Сиди с женой своей Не кури, я тебе сказал, выбрось сигарету а Микола меня зовут Видишь, ты, ты все напоминаешь Что ты женщина легкого поведения Слушай, я правильную ориентации Я на мужиков не клеюсь что ты взял агитируешь мне? Все бел, я де бел, я де Микола, табле таблетка. Да при чем здесь таблетки? Я тебе без таблеток, я Мне еще здоровья, хватит. Здоровья Это тебе хватит. только одни таблетки и одни колеса в голове. Микола, а как ваше отчество? Тебе зачем мое отчество? Я хочу с вами на Ай, и ты хочешь, зато я не хочу. Я правильно ориентация, я ж тебе подметил. А да. ты понимаешь, ты, ты не туда уклон идти делаешь? Ты все хочешь рядом, рядом возле тебя жена. Возьми жену, поставь ее букву Зю, Z, который у вас есть, и вместо усли можешь его Я тебе не дядя, а ты мне не племянник, и шаг ты потный. Вот я видишь, что я тебе сказал. Я тебе не дядя, ты мне не племянник. Действие не препарата примяну. закончилось. Надо таблетка. Все, все, что ты, ты, все. ты, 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 только знаешь препараты ты, ты на одной, одного предложения, которое ты изучил, кроме этого, у тебя даже общаться ты не знаешь, о чем и что ты есть. Чем ты Туп, тупость российская. Не заикайся. Я, я ж не заикаюсь, если а, буду я. я заикаться, то ты будешь в стана. Доктор, Слышь, как Слышь, у него не по. Я сейчас скажу, гандон твой. А вот видишь, что опять же он про гандоны. То про половые члены, то женщина легкого поведения, то еще что-то. А ты же разговариваешь большим, большим русским языком, языком русским, и ты в то время облизываешь все половые органы. Это палата. Вот это вот пациент этой палаты. Смотри, видишь, вот он так. Это Наполеон, что ли? Да. Это о, же Наполеон. О, Мы о, еще не узнали его, что ли? Эй, ты там посмотри, Ешь, может там ты Кутузов где-то рядом там есть. Нет, Если кутузов, я не вижу с Наполеона. Слышь ты, Чок, себя циклопка. Вот видишь, ты нашел как бы наличность. Кто вот. циклопа видишь, что Наполеона видишь. Сейчас Кутузова посмотришь. Поэтому я сказал, Микола, можно Дай Да дай, войди в экран, чтобы я тебя видел. Чего ты боишься? Я красивый. А, да ты вот зайди в экран. Я же хочу видеть кого-то больше за 200. Как бы напоследок своей жене пока. Успо Все, успокаиваемся. успокаиваемся. Один вопрос. Один вопрос. Только без маски. Все, конечно. Гимн России уже учите. <dolor> а давай я тебе спрошу Rahi. несколько вопросов. Ты попробуй мне ответить. <triste> хорошо? <toast> хорошо? Да, давай. Давай. Смотри, на сегодняшний день прошло 1277 дней. Вопрос. Выполнены ли задачи, которые поставил Путин 24 февраля 2022 года? То есть денацификация, демилитаризация и освобождение Донецкой и Луганской области. О, да, нет. Частично. Да, нет. Частично. Значит, не выполнено. Слушай дальше, дальше. Какую, как, за эти 1277 дней, какую вы взяли в процентном отношении Территорию Украины. Ну Посмотри, посчитай. Я тебя спрашиваю, как ты думаешь, какой процент вы взяли, начиная с 22-го 24 года, 24-го э, 24 года, с э, 22-го года, 24 -го февраля, какой процент территории Украины вы взяли? Ну, в моем понимании, я думаю, где-то процентов, наверное... 15, наверное. Нет, я тебе скажу: не взяли 1%. Сколько? Один. А как ты думаешь, здесь сейчас линия фронта проходит? Сейчас, в общем сложности, в общем сложности взято 19. Ты слушай внимательно. Ты же не умеешь. Слушай, в общем сложности, начинайте за 11 лет. Вы 20 февраля 2014 года, то вы взяли 19%. А за 20, 22-го вы взяли не целый один процент. Ты мысль догоняешь, нет? Нет, нет, подожди. Ты в диалоге или в монологе в своем? Ну я же тебе объясняю. серьезно поговори. Ну подожди. я же тебе, я ж тебе серьезно говорю. Всего. А откуда у тебя 14-й год в голове взялся? Тут так вы же напали в 14 -м? году. А кто тебе сказал? Я же тебе говорю, я могу доказать тебе. Кто тебе доказать? сказал? Кто тебе сказал? Значит, вы в 14 не нападали. Ну, это понятно, понятно. Значит, Нет, в 2014 году российские войска не захватывали территорию. Российских войск не было. Не было. Хорошо, Я смотри, хорошо. у тебя есть другой телефон? Я да. Вот забей на другом телефоне медаль, подписано Министерством обороны Российской Федерации. Все, все, понял. Дальше не продолжать. Давай расскажу тебе. Вот, значит... Ты давай не знаю, надо мне давай рассказывать. Это не дата выпуска, чтобы ты понимал себе. Нет, это я не дата выпуска. Это... Послушай. что? Февраля... Ну я послушаю. Ну давай. 20 февраля. Да что послушай? Я понимаю, о чем ты сейчас спросишь. Что? 20 февраля. 20 февраля. Это не дата выпуска. Это начало Крымской весны. Ну ты это я же Это Дата Крымской весны. 20 Под... февраля. Ну, понимаешь, какая история. Что было 20 февраля Крыма? Что было 20, -го февраля, 20 -го февраля 2014 года? Я же тебе объясняю, начало Крымской весны в Крыму. Значит, 20 февраля вы соединитесь. Ну давай, ну подожди. подожди. Ну, Я же тебе отвечаю. Ты же вопрос задал. О, что И было 18 февраля? Имей выслушать. Что на медали другая? А? Я слушаю! Имей, ну! Вот так. Я тебе объясняю. Вот 20 февраля в Симферополь привезли ребят Беркут с Майдана, которых убили. Вот И 20 февраля был митинг в центре Симферополя. Это чтоб ты себе понимал. Все, подарить. значит, митинг был, да? да? Был митинг, начало Крымской весны. С а. этого, с этой а. даты считается начало освобождения Крыма от оккупации украинского режима. Все, друг мой. Теперь вопрос. Я теперь вопрос. Я ответил на твой вопрос. Ну сейчас я, я же хочу. Сейчас, на твой вопрос. Я, ну, я ж хочу. Ты же ответил. Я хочу, а теперь я, я тебя поспрашиваю. Как, как ты думаешь? Слушаю, Неужели, Неужели министр, да. обороны министр обороны Российской Федерации, обороны Российской Федерации? Да. награждал? Мирных, да, жителей, мирных жителей да. вот этой медалью. этой медалью 21, -го, 21 -го, 03 -го, -го года. 14 14 -го еще раз вопрос, В, вопрос еще раз Если кого ты награждал ты еще, вопрос я, я еще вопрос я тебе повторяю повтори давай давай Кого-то Кого? ну, язык какой-то непонятный, ну, ну. Никого. 21 -го, -го, -го да. года Шойгу, Шойгу награждал, награждал, награждал вот, вот этой медалью. Вот гражданский? гражданский или военных? Я думаю, участников крымской весны. Я тебя не спрашиваю, я тебя спросил: гражданский? или военных Российской Федерации, участником, как ты, Крымской весны? Послушай внимательно. Давай еще раз я тебя спросил. Гражданских людей. гражданских людей. Не нарождал он гражданских людей, военнослужащих Российской Федерации, которые вторглись 20.02., 2014 -го года. А медаль была не дата изготовления медали, а в дата ввода. А медаль была изготовлена 28 декабря 2013 года. Она в декабре 2013 году была уже поставлена дата 20.02.14. И т.р. 18.03. А как же может Министерство обороны награждать гражданских людей? Ты дебил и вообще не соображаешь. Теперь можно кое-что скажу? Можно. Помолчите, пожалуйста. Во-первых, у нас никогда Министр обороны не награждает людей. Не он подписывает документы. Тогда посмотри приказ 21.03. 21.03 награждение министра обороны, и которого да. и Бэк когда тупого, была утверждена, блядь. это медаль и награждение. И и награждение. Имей в ага. виду. Имею ввиду. Понял? А. Да. Он работает на свою публику. Вот. Он несет этот бред для того, чтобы. Давай проверим! Давай проверим! А давай давай проверим. проверим. А давай Смотри, проверим. Микола, кадровики давай всегда проверим. подписывают медали. Кадровики давай проверим! Давай проверим. Давай проверим. Смотри, набирай. Давай. Какого числа давай. начали ты выдавать набирай. вот эту медаль на Какого числа эта медаль была утверждена? Вот. Утверждение медали? Или... Какого числа была утверждена ике? Давай еще раз. Слушай внимательно. Не перебивай. Ты давай, ты давай смотришь. Ты какого числа... Потому что ты как бы не понимаешь вообще, о чем разговор идет. Причем тут утверждение медали, ее награждение, у тебя это винегрет, все в одном. Я тебе объясняю, 20 число, которое стоит на медали, это символизирует дату начала освобождения Крыма. А когда она Тупая была изготовлена? Кохлядская башка. Когда а она была изготовлена? Изготовлен. Когда, что когда? Когда, что, была, когда была медаль изготовлена? Изготовлен. Изготовлен. Тупорывый, вот блядь. Слушай, а давай я тебе другой вопрос задам, еще дополнительный. Куда пошел? Куда пошел? Ну извините. Ну извините. Санты. Сан.